Грибы шиитаке. Первое письменное упоминание о них относится к 199 году нашей эры, а в народную китайскую медицину это средство пришло намного раньше. Китайские императоры принимали отвар шиитаке, чтобы сохранить молодость и уберечься от болезней. Как и все лучшие продукты, грибы шиитаке получили название «императорские грибы». Другие народы называли шиитаке гриб спящего Будды и гриб женьшень. В Европе шиитаке известны как китайские черные грибы. В восточной кухне существует множество рецептов супов, соусов, приправ и напитков из шиитаке. В Японии из этих грибов делают йогурт, богатый калием. В европейских ресторанах шиитаке стал незаменимым продуктом благодаря своему карамельному запаху и универсальности применения. Блюда с шиитаке следует включить в свой рацион вегетарианцам, которым не хватает витаминов D и белков. В Европе используют сушеные шиитаке, которые легко восстановить, опустив в воду. Воду, в которой восстанавливались шиитаке, можно использовать для супов, бульонов или соусов. Ножки грибов шиитаке почти не используются в кулинарии, так как они слишком твердые. Хранить свежие шиитаке рекомендуется в холодильнике в бумажных пакетах. Без доступа воздуха грибы быстро портятся. В Азии шиитаке известны как эликсир жизни. В те древние времена, когда повар был одновременно и врачом, и поваром, шиитаке считалось лучшим средством для активизации ки, внутренней жизненной силы, которая циркулирует в организме человека. Еще в стародавние времена знали, что гриб ощутимо повышает мужскую потенцию, способствует снижению температуры тела. И этот гриб обладает уникальной способностью выводить холестерин, за счет чего нормализует кровяное давление. При диабете шиитаке понижает сахар в крови,